Леонид Агутин, Федор Добронравов. Делаем, Феденька, ну что мы делаем здесь? Ну что ты стоишь как истукан? Ну ты взрослый человек, ты пришел петь. Ну пой! Музыка играет, ну вступай, понимаешь? Вступай! Песню знаешь, песня великая, известная, правильно? Слова знаешь? Зрители все свои здесь, ё-моё. Сергей Сергеевич здесь, посмотри. Все добрые, пушистые. Федя, соберись! Сергей, давай. Смотри, вступление. Ну это элементарно. Ё-моё, ну что ты знаешь? Улыбнись, я говорю, улыбнись. Не оскал, а улыбка. Улыбка, и куплетик пошел. Вот так вот, примерно. Мы себе давали слово не сходи с пути прямого. Но, понимаешь, так уж суждено. Не надо бояться вообще ничего. И уж если откровенно, Сергей. Ну вот и про прибежчик со мной. Давай. Вот да, но. Как-то так. Спасибо. Тихо, я сказал, тихо все. А им понравилось. Что за люди? Им понравилось. Ты понял все? Да, теперь ты да. Все понял? Я теперь да. Ну давай хоть раз это запишем, пожалуйста. Давайте, да. Хорошо, поехали. Мотор, Сергей Сергеевич, поехали. Куда ты пошел? Ну петь же надо, ё-моё, Федор. Я без тебя уже не смогу. Все. Мама родная, Господи. Все, давай, перекур. Все, ничего не надо, все. Да хватит уже, ладно, хорош! И это еще раз доказывает, что качество и уровень песни совсем не обязательно должна быть скука.
Леонид Агутин, Федор Добронравов. Две звезды. Финал. Поскольку вы весь сезон были лидерами, локомотивами, хедлайнерами проекта, я не буду вас спрашивать, что сделано, что не сделано. Я прошу вас просто пожелать нам что-нибудь. А вы просто не забудьте нас в следующем проекте, вот и все. Ну, слава богу, здесь все зависит от меня. Я вам это обещаю. У меня маленькая просьба. Можно я в эфире передам привет внучке? Ну, это хамство. Конечно. Уже. Это хамство. Конечно. Дмитрий! Да. Варвара. Ацтадра-та-та-ра-та-та-ра-статушечки-та-тушечки-та-та. Ацтадра-та-тушечки-та-та-ра-статушечки-та-тушечки-та-та. Ацтадра-та-тушечки-та-тушечки-та-та. Дорогие друзья, если когда-нибудь, спустя 10 лет, мы увидим идущую по улице девушку, это Варвара Добронравова. Спасибо большое, я напоминаю, это финал, это две звезды.